Czy piosenka może zmienić świat, czy duże widoma pisnia DD do Donalda Trumpa i może ma wpływ na ludzi. Czy w Ukrainie jest nacyzm pro te i pro innych? sprawy my spytali u głównego rabina Ukrainy Moshe Reuvena Asmana. Wojciech Jankowski, Paweł Bobołowicz, Czarne Niebo, Stop Fake, Czarny Niebo, Stop Fake. Zaproszujemy do rozmowy. Donald Trump, Trump, Z nami hołowny rabin Ukrainy, Moshe Reuven Asman. Dobrochodnia. dnia. Dobro dnia. Szanowny rabyne, u nietypowej formy, bo u formy pisni, wy zwernuliście z zakłyką do Donalda Trumpa pro pomochu dla wojującej Ukrainy. Czemu pisnia i czy Donald Trump wy na na tej zakłyk? Czy może jej reakcja jewrejskich serdowyż w Społeczonych Ameryki? No, nie to skryt, mnie myślę, że to dał wszywyczny. И как бы, ну, знаете, у нас написано в наших святых книгах, что слова, выходящие из сердца, входят в инше сердце. Тому, тому я, ну, так получилось. Я прошлый, прошлый, тиждень я был в Киеве, ну, я, я все время в Киеве, и так уж все вот эти выбухи, что, что случилось, какие российские ракеты ударили по центру Киева, и на... наступного дня я поехал туда и увидел своими очами, какие злочинства они сделали. Ну, это не первый, на первый раз я ее увидел. Ну, это... там было много пострадавших, раненых, пораненных, убитых, убитых, та э, -э небольшой, так сказать, ущерб. И э -э я, так сказать, уже писи начал писать до этого, но <клышко> она, так сказать, я ее швидко уже додел. мы доделали, потому что я, я, я... я... я чувствовал, что вот так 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 треба сделать. И это не песня даже, это не песня, это звернення. это звернення від серця, так вот, Между песней -то и Тому Поэтому я не знаю, я, я, не, я не знаю, що чую уже уже Дональд Трамп, Трамп. Я уверен, что он відпочивает. Я прислал, ну, я поставил уже, да, может быть, сотни тысяч, уже, может быть, миллионы людей это, это Я так уже заслал в, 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 в окружение Дональда Трампа, кого я знаю из, людей в Вашингтоне, в, там, в, других, в, других, в других, в других, местах. Но я уверен, что он найдет. Я, я думаю, что там не нужно, не там все, каждое слово в этой песне, или в этой молитве она, она говорит за себя, и музы, плюс музыка и, видео. Вот все было, вот я думаю, ну, не, только я, много людей мне пишут, звонят и говорят свои, так сказать, много людей плачут, и я вот, э, оно дошло до сердец л, л, миллионов, тысяч, сотни тысяч, а, а миллионов людей. И так же я уверен, что это дойдет и так же до сердца Дональда Трампа. И не только Дональда Трампа, все его все окружение и все, кто, все, кто так сказать, я, так сказать, чистого сердца. Я уверен, просто, так сказать, говорю правду, доношу правду, что... А правда она и есть правда. Wy, wyskazali proce miliony jakie mogły że e, tej e, zwernienia wasze do, do Donalda Trumpa I ja zapytał czy takoż po, poczuły się zwernienia jewrejskie serdowiszcze w współczesnych Stanach Ameryki czy wy możecie rozrachować na Żydzi e, w Ameryki w, w pomocy я, не, я не, не, делал специально, я не рубился специально для еврейской громады, я даже никому специально, это я зарубил, так сказать, загали для всего света, для э, полученных штатов. И тому я, тельки, кого я знаю, моим знакомым с еврейской громадой, я прошу, так сказать, постарайтесь ну, передать это, переслать, э, там, или Дональду там, или кого же, кто поруч с ним, чтобы они, они показали им, Або, вот, так сказать, я думаю, что это, ну, как бы я не специально для еврейского, я богато выступаю, я знаю еврейской громаде э, с полученных штатов, но, как бы, это, так сказать, общая, общая такая справа для всех. Szanowny Ramenez, początku ja chciałem podziękować za tę piosenkę. Ona jest bardzo i bardzo zwroźliwa. I bardzo ważne, że w tym momencie, jak kolej świat zapomina, że jest taka nachoda, żeby poczuty was hołos. I chcę zapytać: w waszym zwerneniu jest mowa o tym, że Rosja, Rosjanie zawsze breszczą, oni chowają niż a Donald Trump. Znowu w, w swojej zajawie z, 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 skazał, że Putin chce zupyny wojnę. Czy można wierzyć w też mówi Putin? I czemu Donald Trump chce wierzyć? Ja nie niewielki nie polityk, Я, то, что, то, что они брешут, так сказать, это, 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 я, не, я не говорю, что надо бачить, дивиться телебачение российское, но когда я дивился по телебачению, они там ну, 100%, 100 брехни, там, потому что белое за черное, это черное за белое передает. Вот. И это мы разумеем, так сказать, или они, так сказать, как бы делают, зомбируют, зомбируют своих теле, телеглядачей, но я это знаю, я общался, я общался, сполковался с Россией, с людьми с початка войны, и они, когда я им говорю, вот здесь так, они не верят, я говорю, как они не верят, я говорю, я, я здесь, я вам говорю, вот я снимаю, вот я здесь, приезжайте сюда, я говорю, ну, когда мой можливо было приехать, приехать, подавите своими очами. А, нет, мы лучше знаем. То есть они верят своему телебачению больше, чем свиткам, свиткам, какие находятся на месте. Ну, как бы это, это, это диагноз. Вот, а диагноз, а тому, что Дональд Трамп, смотрите, я не обвиняю Дональд Трампа, потому что я надеюсь, что у него, у него такая, он бизнесмен, и у него такая, как бы, мне кажется, на мою думку, такая, как сказать, манера, назовем так, манера вести переговоры, назовем так. Потому что я, я, я не, не, говорю... То есть мы, конечно, так сказать, хотелось бы, так сказать, назвать вещи своими именами, но я думаю, на переговорах мне, должно, чтобы мы доверяли обе стороны. Мне тяжело, я самому так не нравится, ну, тоже нравится такая самая... Но я думаю, чтобы чтобы домовиться, нужно, так сказать, нужно как бы... Он, он такой тип, что этот, этот хороший, у всех ну, разных диктаторов так это делает, мой друг, но потом он, он видно, так сказать, они разумеют, что он не шутит, и он жесткий. Я, я не, думаю, что он, я думаю, что он все разумеет, что, что робится. Хотя, так сказать, я думаю, что ему доносят до ушей тоже с разных сторон. Все, Поэтому я не знаю, это не мое дело. Я не, у меня нет данных. Я, моя, моя задача, я, я, не, как бы, не гадаю. Я, я рублю то, что я могу рубить. Я вот, у меня уже был, так сказать, опыт. Есть опыт, что, что каждая людина может так сказать, делать то, что она кожа может и должна рубить, и что она может рубить. И когда, ты идешь справа, идешь прямо, и так далее, у тебя открываются двери, которые я был... Б -б -б -б... я бывал в Сполученных Штатах и встречался даже без всяких связей иногда с людьми, которые, так сказать, ну, как бы не... Другие люди не могли встречаться, я встречался, и они меня слухали и внимали, да, хотя я не представник ни влады, ни каких-то, так сказать, партий, ни, никак... я ни на кого не працую, я ну, только только на одного, на Всевышнего работаю. И все. Вот поэтому и тому так сказать они слушали и благословение просили туда. Вот и поэтому э, я вот постараюсь достучаться до всех сердец. И, и у меня есть так сказать, ну как доказ, так доказ, что вот пару недель, несколько, да несколько недель тому, э, вот э, Марголинс Пастор, Марголинский, какие был какие я познайомился в Сполученных Штатах, я раз встречался, я его запросил в Украину, он был здесь два дня, и Вина все своими глазами побачил, изменил свою думку, и стал, так сказать, все как бы он дает интервью каждого дня и рассказывает правду про Украину, потому что только он поделился, так сказать, что здесь происходит, и спилковался с людьми, и все ему стало ясно. Потому вот это, вот это, это моя, так сказать, это моя думка, вот так нужно рубить. Co osobiste rozumienie sytuacji, duże, ważliwe, samym karze też wyje w tych miejscach, jakie je, je, pit rosyjskimi rakietami, pit rosyjskimi bombami. Wina, torkacja was osobisto tragicznie, torknęła się waszej rodziny na wini, zaginął wasz syn wojujący za Ukrainę. Nam dużo przykro. No, wina, to wasza osobista, prosto perspektywa. Ну, я вам скажу, да, так, он, ну, Матадьяву или, или Антон, який, он был, это ну, мы его, это была очень хорошая людина, это приклад того, что каждый, я говорю, знаете, вот по, по телебачению, вот, багато раз говорят, цивильные, не цивильные, військовые, цивильные, військовые, а я говорю, что військовые, это тоже цивильные. Только это, ну, человеки, какие, так сказать, вчера были там инженерами, врачами, лекарями, або, або музыкантами, або еще, об кем-то еще. И они не хотели идти ни на кого нападать. Видимо, они при, пришла, так сказать, армия российская сюда, и они пошли захищать свою страну, свою родину, свою дружину, свою там, ну, батьковщину. И все, они говорят, это, это те, те, же цивильные. Так уж его призвали, вот его в, в, в травнице травне вот, 24 -го року его призвали в армию. Вин, э, был, мы его установили, это мой сын, который его в 10 лет, это еврейский хлопчик, мы его установили с детского дома, он у нас жив дома до, до 10 лет, пока он не стал взрослым. Вот, очень гарный хлопчик, и мы его, так сказать, ну, он был у нас, как у нас, как все наши остальные дети, он все вырос, и он, Він пошел, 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 и через кинецов, оно ну, месяцев, в июле, в тра, в липне, в липне его, он героично погиб на фронте. И вот и что вам сказать, то есть вот так у багато украинцев, у каждого, у каждого есть трагедия. Трагедия в этой войне, потому что война зашла в каждый дом, ну, як, як еврейский народ, в другие свет. В годы Другой световой войны у каждого и каждого еврея есть какая-то трагедия в доме, потому что у кого-то кого-то убили, або в лагере смерти был, або еще. Тут то, тоже то, то, то так же зараз. У богато украинцев сныщено, богато поранено, богато жижинок э, осталось вдовами, э, богато детей сиротами. И тому вот так, мы пережили такую же трагедию, тому... Тому я кажу, що це зло злопинити можна зупинити. Зупини. Шановний рабне, росіяни звинувачують Україну у нацизм, також що це режим, вони говорять. Яка є ваша думка? Що ви думаєте про те? Ну, це? Ну, по-перше, спочатку війни я вже запитаю кожного телевідення, тому що до цього я улыбнувся. Я відав. Я видел, дивился, несколько дней тому президент Зеленский давал выпить на да, тоже, же, да, так же выпить Бен Шапира, Бен Шапира, его спросил, ну, и, и он засмеялся тому, что он говорит, ну, какой нацизм? Говорит, я кто? Ну, говорит, Зеленский, говорит, я что, типа, ну, он, он же тоже еврей по национальности. И, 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 какой, какой на, на нацизм? То есть я говорю, я говорю что я, про какие нацизм здесь говорится? Вы, украинцы на свободных выборах. В России не, не было свободных выборов. Там президент уже 20-30 лет, я не знаю, сколько лет. Роки, от, от то тот же президент. А в Украине каждого 4, там, 5, 8 роков изменяется президент. Был Кучма, потом Ющенко, Янукович, потом, потом Порошенко, зараз Зеленский. Каждого дня демократичная Украина выбирает, так сказать, других президентов. Выбрали украинцы, 73% выбрала президента по национальности евреев. Я их не просил от Я Я был не за то, чтобы бывали евреи, но они меня не спрашивают. Украинцы выбрали евреи. А тому в Украине две даже националистические партии не зашли даже в парламент не выбрали. Ну я не говорю про нацистские, нету нацистских партий. Националистические, ничего плохого здесь нет. Но их даже даже их не выбрали в парламент. И так уже в Украине в парламент, Украины, Верховная Рада не богато не закон что когда за, за, антисемитизм преследуется уголовное преследование антис, антисемитизма это достижение Украины несколько лет рокий в тому Верховная рада приняла такой закон который действует и который если кто-то антисемитизм его уголовно преследует и что еще я говорю что мы не евреи ни русские, ни украинцы, не ни... жили... все жили гарно, свободно до вторжения, российского вторжения. Никто не просил денацифицировать, никто не просил приходить сюда убивать. Они пришли, убивают русских, убивают евреев, убивают украинцев. Они не спрашивают даже, они коли расстреливали машины. В початку войны, я помню, здесь, в Киевской области, они не, даже не останавливали, просто расстреливали машины, и там сидели и украинцы, и русские, и евреи, кто, кто угодно. И потому что знищили нашего прихожанина в, в нашей синагоге, Зарислава Замойский в Буче, тогда его знищили, мы его хоронили, прямо расстреляли его, да зашел тихий был, тихий парень был такой, никогда муху не обидел, вот, и... Uh, и, и поэтому, так сказать, то, что они рубят, они должны на себя в зеркало подивиться. То, поэтому тому я, как бы, на ну, этом, это смешно, да, вот где, где нацификация, я говорю, здесь никаких нету нацистов, никаких, это сам, весь мир под Петри, это Украина, свободный мир. Поэтому я, так сказать, я, ну, как бы, ну, смешно. Szanowny rabine, my rozmawiali, ja was pytał pro związki w reakcje jewrejskich środowisk w statach, ale ja dumają, no, nawet można skazać że, nie, że wyznaje w pewne, że wy te także z Rosji, że wy znacie te i pewno nie. znaje te dużo ludzi bezpośrednio, tak, do jakich możecie te i rozmawiać, co oni każąt, jakie jakie nastawienie rosyjskich jewrejów do tej winy? Я я, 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 им, я несколько, несколько, раз, у меня было звернение, ко все, мое известное звернение первого, первого березня 22-го года, по начала войны, когда я со Сувой звернулся до не, не, только для российских евреев, для российских евреев, российских евреев и российских и россиянам. Я, мой, русский язык, он нейтип, он, у меня гарный русский язык, я вырос. Я народился, вырос в Ленинграде, это Россия зараз была, Радянский Союз. Тому я обратился к ним с, с, криком, призывом, что остановите войну, заступите войну, что, что вы делаете? Что мы учили, вивчались, когда, нам книги, на книгах, на фильмах, когда немецкие танки шли, так сказать, на Польшу, на Советский Союз, на Советский Союз, там, что и убивали цивильных а мы, мы бачим российские танки. Я думаю, я не мог поверить, что это так, что это российские танки убивают, а стреляют прямой наводкой там по, по цивильным домам. И я им сказал, зупинитесь, я потом я, я делал звернение, чтобы они покинули Россию, потому что железный занавес, залезничный занавес, занавес пускается, как что Россия хочет вернуться к Радянскому Союзу, что ну, они открыто там, рекламируют Сталина, там, что это что Радянский Союз, Сталин герой. И это, я, я ехал, залишил Советский Радянский Союз в 87 м роке, и, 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 тому, что, и, тому что не хотел жить в империи лжи, лжи, зла. И тому я не хочу, чтобы повернулся Советский Союз, Родянский Союз. Украина Хотела выйти, вышла из Совка, и Радянский Союз тянет Россию в, Сов, в Советский Союз Вот. А тому евреи, я им сказал уезжать, чтобы у них не брали в армию. Они не шли, потому что у них есть только если их возьмут в армию, их отправят воевать против, убивать невинных людей в Украину, или самим быть убитым. Або, если откажутся, возьмут тюрьму на 10 років. И так уж у них нет небагато не выбора будет. Я, ну, декелька, я не знаю, у меня нет сведений, сколько меня послухало, сколько нет, но так уже они зараз, они не могут разговаривать открыто, то есть у них так сказать, у них не свободная страна, они они не могут говорить там про ну что-то против, потому что там не церемонятся. понимаете? В России за раз сказать слово мир это уже так сказать уголовное Тому я я не хочу так сказать их обвинять но как бы, но я бы на их месте я бы там не, не был, я бы уехал тому что тому чтобы э, они не спи спи, спи со значи со, злочин, со, со, злочин, со, злочин, со злочин. Midruch, Wojtek pytał, czy czy, czy Ukrainy w nacyzmie, ale nawet na podstawie tego, co wykażę czy, czy putiński reżim można nazwać nacizmem, czy win je w że czy nabliżają się w tym na ja on mówię, że u nich, jeśli posmarić ich telewizyjnie, oni otwarte mówią, że trzeba zrzucić bomby tam na na Europę, na europejskie miasta, nie tylko na Ukrainę. Они говорят, они решили, чтобы как бы приватизировали перемогу другой световой войны. И решили, что они имеют право, что только они, они, зашили, они забыли, так сказать, запоминали, что были Сполученные Штаты, Британия, это сопротив, спротив в богатых краинах. И они решили, что они могут говорить, кто нацист, кто фашист, а кто нет. То есть они не только про украинцев говорят, украинцы, они говорят европейцы, поляки, фашисты, украинцы, они, ой, европейцы, американцы. Вот, и они, так сказать, сегодня любой, так сказать, может, они кого захотят, завтра они могут сказать евреи. Там, и, то, есть, то есть они решили, что вот кого они скажут, и кто им будет неудобен, они скажут. А сами они сперва с режимами, с иранскими. Вот я вам доведу. Допустим, даже, знаете, как математики можно делать уравнение. Иранский режим, он открыто заявляет, что он хочет уничтожить еврейское, евреев, еврейское государство, евреев в Израиле. Да. Открыто говорит, да? кто это? Фашисты? Точно, фашисты точно так же. Просто у фашисты чисто получилось это срубить, да? В нацистской Германии. А, слава богу, Ирану, надеюсь, не дают это сделать. Его наоборот, так сказать, режим этот пойдет. Теперь они спецпроцессуют с Ираном, дают им ядерные технологии допомагают им, Иран им допомагает, дает им эти шахеды, которыми каждого дня нас бомбят здесь, в, в Украине. А, Норд-Корея, а, Певничная Корея, да, ну, понятно, что это за режим такой сталинский, ну, да, то есть они с с ними, ну, с кем это, ну, что это такое, вот. И вот, то есть я говорю, что это, это ось, ось, да, ось, да, как да, да, и была, так сказать, во другой световой войне ось, а, Япония, там, Италия, то есть было в других Так уж зараз есть вот эти страны, которые, так сказать, которые допомогают. Иран, первичной коне, Россия, там раньше была еще Сирия, сейчас уже, слава богу, там режим по Хамас, Хизбала и так далее. Маленькие вот эти все ответвления. Вот, тому я, как бы, надо, им надо бы своих зеркало. Более того, они после 7, 7 октября, 7 Жовтня, 23-го 23 когда в Израиле была резня, Хамас устроил резню, они через две, два тижня приняли делегацию Хамаса у себя. Они не, не говорят, что Хамас это не признают это террористичной организации. Вот. И тому, и всячески, так сказать, оружие, так сказать, Хамас пользуется, этими калачниками и другими, там, пользуется российским сброем, который убивает евреев в Израиле. Потому я, как бы, это надо... Это, им нужно постоянно посмотреть в зеркало. Шановный Рабине, на вашу думку, яке має быть закінчення війни? Чи вы допускаєте такой вариант, что Украина віддасть частину своих территорий? Я, я не не стратег, не и не визковый, не политики. Я молюсь, чтобы Donald Trump вийшло за війну, войну, потому что он, он правильно говорит, что каждый день гибнут много ну, я не говорю, да, да территорию, это не значит проиграть войну. Мы в мы видим Финляндию в 1940 году выдала Советскому, Радянский Союз не смог ничего сделать в Финляндии, а им территорию. Но я читал вопросы, что финны зараз самые счастливые люди ну, на планете, какие, да? Так уж ну, они получили свою, отстояли свою незалежность. Я не говорю, я не дай бог, не в Украине очень бой болезненно воспринимает отдачу, отдачу, территории. И тому я не, не хочу. Но и вот с другой стороны, жизни людей, которые каждого дня умер, погибают солдаты, погибают цивильные, это жизни людей, которые не вернешь. Тому я как бы, ну, здесь нужно... Э... Единственное, что делать прочный мир, прочный мир, который сделает так, уж, чтобы завтра, там, через рок, через несколько роков, не, снова не возобновили войну и, и снова не гибли, гибли люди. Szanowny rabine, dużo dziękujemy za czy za rozmowę. Dziękujemy za Waszą pisnię z Wernenia, tak jak skazał Wojtek, my, pepit Wełykim wrażeniem. Jest możliwość, żeby wy coś powiedzieli specjalnie dla naszych polskich gładaczy? Może jakieś specjalne zwernienia dla polskich gładaczy? Ja, ja chciałbym podziękować polskiemu narodu za pomoc Ukrainy polskiego narodu, polskiego urzędu i temu, że dzisiaj w o Ukrainę za swoją niezależność, bo Ukraina także walczy o niezależność Polski. My to widzimy i Rosja mówi tak otwarcie że, odkryto, że next, next to będzie Polska, to balba, там, прибалтийские Это поляки, я думаю, что разумеют. И тому, но мы, я хочу поддяковать и благословить, чтобы это, сказать, польский народ, чтобы он продолж, продолжил, продолжил Украине морально, физически, материально. И с Божьей допомогой, когда все спильно, так сказать, мы переможем это, светло переможет Темрево. Дякую и благословляю. И... Все будет ударно. Мы чекаем Машеха, чтобы Всевышний прислал миссию Машеха. И все войны закон заканчиваться, все войны в Украине, в Израиле, во всему свету. Большое спасибо. С нами был главный рабин Украины Моше Раувен Асман. Мирного неба желаем. Спасибо. Благодарю. Благодарю. Спасибо. They want just blood and fire It's time to crush The evil empire fire, fire. Donald Trump, it's time to fight In the name of light, in the name of light Donald Trump, it's time to fight In the name of light, in the name of light I will end the war in Ukraine. I will stop the chaos in the Middle East, and I will prevent World War III from happening. And you have no idea how close we are. All eyes on you. It's time to stop this pain. We pray for peace. Here under missile rain, you hold the key. The page is yours to write. And God bless you. Of bringing peace and light Donald Trump, it's time to fight in the name of light, in the name of light Donald Trump, it's time to fight in the name of light, in the name of light Donald Trump, it's time to fight in the name of light, in the name of light